Бывает, люди мне говорят: у меня нет энергии, я вообще ничего не хочу. Но есть очень крутое правило, называется правило мотоциклиста. Вижу дерево, еду в дерево. Если вы чего-то хотите, но понимаете, что мозг просто не дает вам энергию туда идти, это значит, что хотите какую-то цель, навязанную другим человеком. А вот когда вы захотите именно свое, чтобы у тебя прям мурашки по коже бежали от того, как сильно ты это хочешь, вот тогда мозг даст тебе энергию. Вот тогда ты пойдешь туда, куда тебе нужно. Поэтому найди свое дерево, мотоциклист, и едешь ты вообще куда?